самое главное будет найти сухие смеси. Продолжаем ремонтировать квартиру за 300 тысяч. День 6, часть 2. Сейчас мы, собственно, закупаем грунтовочку и продолжаем, точнее, заканчиваем всю эпопею с потолком и его зачисткой. Моих сил, честно говоря, просто не хватило на то, чтобы этот кусочек закончить, но его нужно сделать, потому что дальше эта комната будет чистой, и здесь потолок я буду делать уже в самую последнюю очередь. По закону подлости, эта мразотная звездка отходила именно в этом месте очень, сука, сложно. Но мы закончили и переходим к попытке замыть плинтуса просто щеточкой или тряпочкой. Воды, как вы видите, я не жалел. Однако из-за сложного рельефа это отмыть практически невозможно ни вручную, ни щеткой. Прошу обратить внимание, то, что там, где голубой цвет, это звездка, там, где белый, это гипсовая панель, собственно, до нее и нужно все очищать. По идее, было бы. Но в мою голову пришла абсолютно интереснейшая идея.